Макс, кто первый летит? Я. Антвита. Поближе к нему подойдем. Можешь за меня держаться, не бойся. Вот сейчас облако. Холодное? Да, все зачувает. Эх, разгон. Макс, ну что, готов к невесомости? Да. Вот сейчас будет невесомость. Ну как, Макс? Да. В облако? Нет, мы вот по краешку, смотри, как пройдем. Макс, кайф? Да. Пролетим через вот это маленькое облачко. Да. Оно маленькое-прималенькое. Да. Ты доволен? Да. Пап? Да, Макс. А мы можем полететь, где были коровы? Помнишь? Нет, где ты пел? 33 коровы? Вот там я пел, Макс. Но тоже далековато. Уже мы снизились, и сейчас сильный ветер. Я боюсь все-таки, чтобы тебя не укачало. Мы уже с тобой 40 минут летаем. 33 коровы. Подожди, 33 сейчас. Готов? Да. Эй, здравствуйте, уважаемые любители летных видов спорта. Мы с Максом передаем вам привет с неба. Да, Макс? Да. А что мы, Макс, будем исполнять? 33 коровы. Эх, я любил дико в юности фильм «Мэри Поппин», «До свидания». И там была песня про 33 коровы. Мы с Максом решили вам ее исполнить с неба. Макс, готов? Да. Песню про 33 коровы поем? Да. Давай. В центре города Балашова, где травинки не растет, жил поэт, художник, слово, вдохновенный рифмоплет. Ого, как шатает нас. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил. И в деревню на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать отправлен был. Эй, 33 коровы, Макс, подпевай. Давай. Коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Пам-пам, как стакан парного молока. В 6 утра вставал он ровно, и это было нелегко. Да, Макс? Он читал стихи коровам. Они отдавали, представьте, молоко. А день за днем промчалось лето. Очень вырос наш поэт. Ведь молочная диета благотворна для поэтов. Если им всего, сколько, Макс, тебе лет? 6 лет! Ю-ху! 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Как стакан парного молока. Макс, подпевай. Как стакан парного молока. Песенку мы вам исполняли вот на этом склоне. Гора называется Ажур. А мы плавно подлетаем к аэродрому. Сейчас Макс хочет посмотреть на наш домик. Он внизу. И после этого пойдем на посадку. Оп! Ой!
Ну, сын, а как ты? Хорошо. Макс, скорее беги, дядю зови! Дядю Рому!